Когда мне было 19, сложил я вечность на весы, и алая, сочась сквозь пальцы, стекала густо на часы. На дне граненого стакана вся жизнь до юности в сухом и терпким воздухом чулана вдыхал я жизнь весь в бытовом, покрытый нервами в проблемах. И слишком рано повзрослев, я вырезал в привычных стенах мне непривычный барельеф. Перо, чуть мятая бумага, пиджак и кожаный портфель, свеча, пустая рядом фляга, и вдруг намеченную цель.